Следующая, рада идёт за Мадозой, да? Следующая страница, 156. Rade, jayo jayo Madhav Jayate, jayo Rade, jayo jayo Madhav Jayate, Thank you.
जय राधा माधव जय कुंज बिहारी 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 जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर हरि जय गोपी जन बल्लभ जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर हरि जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर हरि जय राधा माधव जय कुंज जय कुंज बिहारी जय यशोदा नंदन जय ब्रज जन राज जय ब्रज जन राज जय यशोदा नंदन जय ब्रज जन राज जय यशोदा जीवन जय ब्रज जन राजन जय ब्रज जन राजन जय यशोदा जीवन जय ब्रज जन राजन जय ब्रज जन जय जापन तीर भन जारी जय कुंज बिहारी जय जापन तीर भन जय कुंज बिहारी जय राधा जय कुंज बिहारी बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम गीताई गौर जय जय गीताई गौर जय हरे हरे गीताई गौर जय हरे जय शशि नारायण जय शशि नारायण जय शशि नारायण जय शशि नारायण हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 राम हरे राम हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण
Hare Krishna.
Kamayan Timiram Dasya Gana Anjana Salagaya Chakshur Unmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namaha Gurave Gaura Chandraya Radhika Yaya Istadalaya Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayavacha Patitanam Pavanebho Vaishnavebho Namo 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 Mahavadanaya Krishna Prema Pradayati Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Tusi Namo He Krishna Karuna Sindhu Dina Vandhu Jagatpati Gopesha Gopika Kanta Sri Radha Kanta Namaskute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Prisabhayana Suta Devi Pranamami Hari Priye Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasade Gaur Bhakta Vrinda Bula Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Bula Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. First, I am offering my unlimited obeisances to my spiritual master, Nithilila Vishnu Vishnu Pad, Ashtodara Siddha Sri Sri Krishnad, Bhakti Sri Rupa Siddhanti Goswami Maharaj. Then, offering the same obeisances to my Sikha Guru Dev, Nithilila Vishnu Vishnu Pad, Ashtodara Siddha Sri Sri Srimad Bhakti Vedanta Srila, Narayana Goswami Maharaj, all Vaishnavas and all Vaishnavis. Прежде всего, поклонение сладостным стопам с Божественным Духовным Учителем Нитилил Правиштава Мишнапада Штатара Штачичимар Ширу Макти Ширу Сиданти Гасай Мараджа. Также и кланяюсь смиренно сладостным стопам с Шикши Гуру, наставляющего учителя Нитилил Правиштава Мишнапада Штатара Штачичимар Бхакти Виданта Нараяна Гасай Мараджа. И я смиренно кланяюсь всем Вайшнавам и Вайшнави. Today you are very, very fortunate, you are gathering here. And you know, Shankar, he told Parvati. And Ram also he told Lakshman, same thing. Telling this material world, you know, this material thing, husband, wife, children, house, and the all cetera, he can get easily this thing, this material thing. But two things is the very, very rare. Shankar told Parvati. Then Parvati telling what thing is the very, very rare. Well, one is the association of sadhu and another thing is the harikatha. Then he said two things is the very, very rare and very, very fortunate person only they can attend to these two things. We are today very удачливы. Об этом говорит Шанкара. Своей супруге Парвати, а также Рамачандра Сити. О чем они говорят? Они говорят, что очень редко, в этом мире есть много чего мы можем получить, но есть кое-что, что очень редко достижимо. Это садусанга, общение с настоящим святым человеком, очень редко достижимо, очень редко обретаемо, а также слушание харикатхи. А мы удачливы, у нас есть все это. And this material thing, husband, wife, children, this and even some very sinful activity person, he have also this thing. But то есть, что из того, что легко можно достичь, это семья, жена, муж, дети, дом, все это, если человек постарается, он все это обретет, это легко достижимо. And when he telling is very, very rare, then Parvati is telling, oh Prabhu Shankar, you are telling this Harikatha, and the sadhu sangeetu very very rare. Well, yes, very very rare. Yes. Well, how is the rare? Like this sentence will be, maybe they are arranging this program
you know, invite to everybody, maybe send the email, everybody come here, you know, they are arranging advantages, telling how in telling the real, it's very easy. Now, this is a very easy, we are attending the Sadhu Sangharikata. But Shankar telling, oh Parvati, but nobody coming there. If you go in the cinema hall, they are also full. If you go somewhere, some mall, they are full. Where they are selling alcohol, you can look, they are also full. You know, everywhere people looking the full, full the hall. But telling some Harikatha, nothing. Even they are this arrange this nice house, prasad, everything we will there arrange. Shankar telling Parvati, nobody come to there. Насколько редко общение с саду? Возникает вопрос. Например, сколько людей живет в городе Санкт-Петербург? Миллионы. Вы рассылали, вы старались, вы рассылали приглашение на эту встречу. Посылали через e-mail, через разные изображения, которые наклеили в разных местах. Говорили через друзей, передавали новость. Вот. Таким образом, вы охватили определенную широту аудитории. Но как много придет людей сюда? Если, например, будет какой-то новый фильм в кинотеатре, вы туда заглянете, обнаружите, что полно людей. Если вы заглянете в пивной бар, вы обнаружите, что там много людей. Люди выстраиваются в очередь за алкоголем. Так или иначе, за мирским счастьем в этом мире вы можете обнаружить очереди. Есть много людей там. Но когда речь заходит о садусанге, Шива говорит Парвати, это очень редко. Она спрашивает, насколько редко? Очень редко. Почему? Потому что все организовано, красиво украшено, приготовлен просад, все. Но при этом не так много людей пришло. And if listening some hero coming here, and some heroine coming here, then no need to invite anybody, you know? Then easily everybody coming, looking at this hero and heroine. Yeah? So, but this Harikatha is very, very rare. Shankar telling Parvati, very, very rare person, they can't come Harikatha. Если бы вы сюда пригласили красивую юношу и красивую девушку, ну, хорошо использую слово героя, героиню, вот, сразу же пришло бы куча людей посмотреть на них. Но если Харикатха, Асхаду, не так много желающих найдется. Yeah, so, Shankar, he told Parvati, who can came to this Harikatha, and this is the, you know, the Sadhu Sangha. Shankar telling, Ati Harikripa Japar Hoi Pav Dehiya Sangata Soi. That meaning, when Lord some special mercy to somebody, some special mercy, that when somebody, they are coming this Harikatha and this Sadhu Sangha. Telling like this Mahaprabhu tells Sri Rupa Goswami, Brahmanda Brahmita Kol, Bhagyavan Ji, Guru Krishna Prasad Bhai, Bhakti Lata Ji, to try and explain this to life. Right? Yeah. Okay. Насколько редко это Харикатха? And some special mercy to someone. Да. Если есть только, то есть, на кого, на, то есть каким образом, насколько это редко, только если есть милость на ком-либо, милость Бхагавана, только тогда такой человек попадает в сферу действия Асады, то есть он попадает на Харикатху. Об этом говорится в читании Чаритамрити. Брамананда Брамете, Комна Бхагаван Дживала, Гуру Кришна Прасадая, Пая Бхагавата Бича. В этом стихе говорится Брамананда Брамете. Брамете означает бродить бесцельно. Брахманда означает Вселенная. Человек может совершать благочестивые действия, в результате тяжелого труда получать какое-то очень выгодное, очень хорошее положение на райских планетах, Питрилока или даже Брамалока, высший мир этой Вселенной. Но пройдет время, поскольку это временный мир и все положения все временные, этот человек вынужден будет оставить это положение и вновь спуститься в место, где нужно трудиться. И так происходит Брахманда Брамете, то есть туда-сюда, туда-сюда. Бесцельно человек бродит по этому миру. Но Бхагаван Джива означает, Бхагаван означает очень удачливая душа, Джива. Когда душа становится очень удачливой в результате того, что накопила за время своего такого блуждания гору неосознанного благочестия, сукрити. То есть неосознанно служила Богу и тем, кто связан с ним, то есть его близким, его обители, дхами и так далее.
тогда милостивый Кришна, Гуру Кришна Прасаде, Кришна Прасаде, по милости Кришны, такая джива встречает Гуру. Почему? Кришна очень доволен действием этой дживы. А когда Кришна доволен и чувствует себя должником, потому что он ничего не забыл, каждую жизнь человек делал что-то такое, что нравилось Кришне. И Кришна все это помнит. Поэтому, желая отплатить, а когда Кришна хочет чего-либо, что-либо сделать, то кто это исполняет? Это исполняет Шримати Радика, сама олицетворенная богиня удачи, изначальная богиня удачи. Вот. Тогда что происходит в жизни такой дживы? Кришна просветает, по милости Кришны, этот дживу встречает гуру. То есть Шримати Радика посылает своего представителя, гуру в этот мир. Как узнать, что этот дживу встретила того самого гуру? Того самого. Как узнать? Очень просто. Она получает от него желание служить Кришне. Пая бхакти лата бич. Бич означает семя. Семя бхакти латы. Лианы преданности Господу. Yes, so they are telling Kon Bhagavan ji. Prabhupada telling Kon. Meaning who is that very fortunate person. You know, Kon Bhagavan ji. So Prabhupada telling, you know, there are the three things. One is the Pap, one is the Punna, one is the Sukruti. When something pop, sinful activities, then you go to hell's planet. And when this all, this finishing your sinful activities, again you come to this material world. If you do some peaceful activities, even you can go to Bhur, Bhuvam, Bhojana, Tapasatya Loki can go. But when your peaceful activities finishing, again you can come down. But the two things is the Naswar, you know, the finishing. But one thing he never finishing. That is the Sukruti. The Sukruti and the two things connected by body. So since so body is sometimes happiness, sometimes the sadness, but the Sukruti connected by soul. You know, soul. Like this is coming to Harikatha, sometimes give some donation to some Vaishnavas, sometimes you have to take some prasad, sometimes to Tulasi Parikrama, sometimes go to Dham. Knowingly, unknowingly, if you have some Bhakti Unmukha Sukruti, and when this bhakti unmukha sukruti, lot of this bhakti unmukha sukruti, lot of then, this is the mercy of Guru and Krishna, then you can go to association of Vaishnavas, then you got to this is the bija, this is the bhakti lata. Чтобы понять, насколько удачлива душа, Бхакти Бхактисиддханта Сарасвати Такура объясняет слово кон, кон, кто, кто это бхагья, кто это удачливая душа, бхагьяван джива. Он говорит о том, что есть, в связи с этим нужно рассмотреть три явления: пап, грех, пунья, благочестие. Ну, в смысле, с мирской точки зрения благочестие, хорошие поступки. И сукрити, духовное благочестие. Те поступки, которые нравятся Кришне. Вот, чтобы понять, насколько удачна душа, нужно знать о этих трех действиях. Пап, то есть грех, ведет вниз, в адские планеты. Пунья помогает, то есть мирское благочестие помогает человеку подняться на более высокие уровни жизни, на другие планеты, вплоть до Сатья-Локи, до мира Господа Брамы. Но когда их благочестие закончится, они будут вынуждены вернуться снова в наш мир, мир Земли, мир смерти. Точно так же, как и когда человек, грешник, отработает свою карму плохую в аду, он вновь поднимется с адских планет до нашего уровня. Вот. Но сукриди – это те действия, которые связаны с душой, не с физическим и тонким телом. Они связаны с душой. Это вечное явление. Человек совершил поступок, который понравился Кришне. Это навсегда, это вечно. И вот когда накапливается гора такого духовного благочестия, тогда Кришна хочет платить, и эта душа обретает милость Кришны, встречает на своем пути духовного учителя. So, I think, who is the come to here? So, Mahaprabhu, Krishna tell you are not ordinary person. And if you are ordinary person, never you can come to here. Telling you are some special mercy of this jiva. And when you have a lot of bhakti mukha sukruti, then somebody came to here. That means you are not ordinary person. You have previous life been very good bhakti mukha sukruti. Поэтому все вы, те, кто здесь собрались, очень необычные, редкие души. Иначе бы это было невозможно прийти и слушать Харикатху. Благодаря огромным духовным заслугам прошлого вы собрались здесь сегодня. Yeah, so you are before you are hearing
This is the Rai Ramananda Sambhad. You know, before you are hearing Rai Ramananda Sambhad, many times I am told something. You can ask anybody telling what I tell many times. Мы начали с вами обсуждать Рай Рамананда Самбад, беседу Шри Чайтаньи Махапрабху и Рай Рамананды берегу Годавари. И утром Махарадж кое-что сегодня объяснял. Он просит вас вспомнить, что он объяснил нам сегодня утром. Кришна Гамин, can you speak something? Let's remember it. Кто может повторить хотя бы вкратце основные моменты, что было сегодня рассказано утром? Харе Кришна. Какие концепции представил Рай Рамананда Махапрабху? Помните? Прабуджи. Хотя бы одну концепцию вспомните. Которая после вот нашей Кто? Сейчас он попробует, потом мы. Яна Мишра Бхакти. Говори. Яна Мишра Бхакти. Это типа адвайтисты, которые... She heard. Where is Яна? Yeah, you can speak. На микрофон. Вначале Рай Рамананда сказал, что Варнашрама Дхарма. Потом он сказал, что надо все предложить Господу. Следующая концепция. Третья концепция – Сарваджарамам Пайсиаджаев. Надо предаться Кришне. А четвертая – это что нужно стать совершенным, осознать себя как душу и очистить свою жизнь, когда ты станешь, держишься. Свободный, да? Свободный. А пятое это рага. Рага. Спонтанная любовь к Господу. Нет, он этого не говорил. Сильно спонтанная любовь. Нет. Он начал говорить о чистом преданном служении. Он не говорил о спонтанном преданном служении. She mentioned five points, most important about this speech. You start from Varnashrama Dharma. Then you come to the point of Karma Mishra Bhakti. Or everything must be offered to the Lord, according to Bhagavad Gita. Can Krishna remember it? You are doing, why do you know it so much? But вы же столько там пишете. Why are you writing so many things? Okay, you can speak for telling many times, then I can after start. Сегодня утром Махарадж объяснял. Tell to everybody, you are listening very be careful. And this topic is the very, very important topic. You know, you are telling, oh yes, I am doing love to Krishna, I am doing bhakti to Krishna. But what is the bhakti? What is the definition of bhakti? Why one bhakti to another bhakti is the superior? They are very, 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 very sukma tattva, very, very, what telling, very. Very sukma tattva telling there, very nice tattva telling there. Maharaj, so, can you use the mic? Can you use mic for a second? Yeah. You can tell. Maharaj попросил меня сделать обзор того, что он рассказывал сегодня утром. Он продолжил рассказывать беседу Рая Рамананды с Чайтаньей Махапрабху. Вчера он нам рассказал о том, как Махапрабху представил, как Рая Рамананда объяснил, что целью и смыслом жизни является творить Господа путем следования своим обязанностям в Варнашрама Дхарме. То есть целью жизни, по-простому говоря, нужно исполнять свои обязанности в обществе. Так можно творить Верховного Господа. Но Махапрабху сказал, эко бхага, это внешнее, это никак не связано с душой. Это связано лишь с мирской природой, с природой тела, а не души. В этом нет преданного служения Богу. Пожалуйста, говори дальше. Тогда Рай Рамананда процитировал шлоку из Бхагавад-гиты «Яд Карош, Яд Ашнас, Яд Джигош, Дасси Яд», в которой говорится, что бы ты ни делал, Арджуна, ты должен предлагать мне. Какие бы аскезы ты ни совершал, все должен предлагать мне.
Но и этим Махапрабху остался неудовлетворен. По той же самой причине, он сказал, это не чистое предназначение, это карма Мишра Бхакти. Человек что-то делает, он думает, я делаю, я действующий, я мою пол, я режу овощи, я веду машину. А потом в конце предлагают результат этой деятельности Кришне. Вот. Но в момент действия он не думает о Кришне, он думает, я тело, я действую в этом мире. Ахан кара, я действую. То есть он, его действие продиктовано ложным эго, ложным представлением в себе. Где здесь жизнь души? Где дживира сварупа ой, нитья Кришна дас? Как об этом пишет читание Чаритамриты, нету. Поэтому Махапрабху сказал, это внешнее, это телесный уровень. Где здесь сознание Кришны? Где здесь душа осознает себя слугой Кришны? Нету. Говори дальше, пожалуйста. Тогда он предложил другую идею. Он говорит, сарва дарман паритяджа. Оставь все виды обязанностей. Оставь варнашраму дарму, мирские обязанности, ничего не бойся. Но и это не понравилось. Читай Махапрабху, я спросил Махараджи, почему ему это не понравилось. Он говорит, потому что даже с точки зрения шаранагати, это самое начало. Там нету безусловного предания. В этом стихе ставится условие. Кришна говорит, Арджуна, не беспокойся, я защищу тебя. Какие бы ни были последствия, если ты последуешь моей воле, я защищу тебя. Он его успокаивает. В то время как полностью тот, кто достиг полного шаранагати, полного вручения себя на волю Господа, он не ожидает никаких условий. Вот. Поэтому это лишь самое начало. Дальше Махарадж привел такое доказательство из Брихат Бхагаватамриты. Нарада Муни из первой части. Нарада Муни путешествует по всему миру в поисках самого удачливого вайшнава. Встречает Арджуна и говорит, о, Арджуна, ты такой счастливый. Вся милость Бхагавана Шри Кришны на тебя пролилась. Арджун говорит, ты меня считаешь самым удачным? Да он со мной прощается, как с первоклашкой. Он мне такие уроки дает, говорит, сава, дарман, паритяджавам, мекамшара. Он говорит, что я ни о чем не успокоился и предался ему. Это говорит наставление для самых начинающих преданных. Поэтому читание Махапрабху сказал, эко бхага, это внешне, говорит дальше. Тогда Рараман представил концепцию Гьяна Мишра Бхакти. Бхакти смешанную с усилиями в развитии знания об абсолютной истине. Он процитировал шлоку из Бхагавад-гиты, из 18 главы, из той же, что и Сарва-дарман паритяджа. Там говорится, Брахма будто прасанатма нашочати наканкшати. Саргавши будто еще мадбхактим лавате парам. В этой шлоке описывается состояние сознания, когда человек осознает себя духом. То есть я дух, я брахман, я не тело. И он равно, это кот человека не касается страданий этого мира, он выше их. Выше радости, мелких радостей этого мира и горести этого мира. Он выше. И он равно смотрит на всех. Почему? Потому что для него все брахман. И он брахман, и этот брахман, и тот брахман, все Бог. Все абсолютно истина. Сама Сарвейшу Бутышу равно смотрит на всех. Вот. Но однажды такой осознавший себя как дух, мудрец, он придет к тому, что станет мадбхактилабатепарам, он станет преданным Господом. Поэтому, когда Махапрабху услышал описание этого, он сказал, эко бхага, говори дальше, это тоже внешнее. Какое знание они развивают? Как это поможет этому мудрецу? На самом деле это кайтва дхарма. То есть это ложная религия. Он питается ложной идеей себе. Где там я душа, как слуга Кришна? Нету. Я дух. Я, ты, мы суть одно. Ложная идея. Нет вне реальности. По этой причине это кайтва дхарма. Говори дальше. И тогда Рараман произнес стих из Шримад Бхагаватам, 10 песня, 14 глава, 3 стих. Гамея праясану дапасья наманта эйва дживанти. Дживанти. Санмухаритам бавадия вартам. Это из молитв Господа Брамы, Творца этой Вселенной. После того, как Брамаджи услышал славу Кришны. Кришна в возрасте 5 лет покорила Гасуру. Нет, не просто покорила, он его освободил. Сияющая искорка души Гасуры вышла из его черепа и влилась в тело Кришны, вошла в тело Кришны. И когда мальчики-пастушки это увидели, боги это увидели, все восхитили. Джайканая, Джайканая, Джайканая. Этот возглас, прославляющий Кришну, разлетелся по всем трем мирам и достиг Сатьялоки. Брамаджи забеспокоился, что во Вселенной происходит. Что там на земле происходит? Кого это там так славят? Надо проверить.
И он решил проверить Кришну, украсть у него друзей и теля, посмотреть, как он сможет Кришна выкрутиться из этой ситуации. И Кришна победил Брамаджи. И тогда Брамаджи раскаялся, и он начал возносить молитвы. 40 молитв в 14 главе, посвященные Кришне. И третья из них, вот это самое, Гьянея Праясана, где говорится, нужно оставить всякие усилия, попытка постичь абсолютную истину. И просто предаться лотосным стопам чистого преданного и слушать от него Харикатху, Бхавадея Вартам. Махарадж подробно рассказывал, что значит Бхавадея Вартам, что такое Бхагаватам. Вот. Это рассказы о Кришне, это рассказы о чистых преданных Кришне. И это слова, изошедшие из уст непосредственно самого Шри Кришны. Вот. От кого слушать? Саму Харитам. Слушать из уст чистого преданного. Сам. Сатам Прасанга Мамавиве Самбидо. Это слово означает тот, кто живет в вечности, тот, кто всегда живет там, в духовном мире. И когда он приходит в этот мир, и Харикатха из его уст, это и есть сам Бхагаван. И вот такая Харикатха дает человеку подлинное понимание в абсолютной истине, а не просто свои собственные интеллектуальные усилия. Махарадж говорит, нужно обратить внимание на то, что не предлагает отказаться от вообще знания, потому что чем мы здесь занимаемся? Мы развиваем бхакти-гьяну, мы развиваем знание о том, как служить Кришне. Это тоже вид знания. Не наши ачарьи, Шрила Вамана Госвами Махарадж говорил о том, что ровно настолько, насколько человек продвинулся в духовном знании, настолько он может себя посвятить чистому преданному служению. Кроме того, Рупа Госвами сказал Бхактир Самрита Синду, «Анья абиляшта шиньям гьяна кармали навритам». Он говорит, что касается материальных желаний, чего-либо кроме удовлетворения Бога, кроме желания и блага Ему, шунья должно быть сведено к нулю. Но гьяна и карма, то есть развитие знания и действия в этом мире, вы не можете оставить. Но вы должны стремиться к тому, чтобы эти действия и развитие знания не покрывали ваше стремление в служении Кришне. Потому что это реальность. Реальность в том, что мы нуждаемся в знании и нуждаемся в действиях. Поэтому знание необходимо. Но Брама, например, Брама, Айке Брама Гьяна, то есть знание об имперсональном Брамане, об имперсональном Абсолюте, развитие такого знания, которое идет к освобождению, нет нужды в этом. Харе Кришна. Vasudham Prabhu, you want to speak something? You want to speak something? He is still, I can, but already so many words was spoken. Okay, you are telling. What do you want? Yeah, you are telling Giriraj pastime after. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivatadi Gaurvata Vrita Vaja Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, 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 Hare
Thank you.
प्रज्ञान प्रयास बुद्धवास नमंत एव जीवंती सन्मुख रीतम भवती अवर्ता फ्रेन राय रामन दही टोल जीवंती जीवंती मिली हुई लाइफ एंड सोल इन द हरि कथा विदाउट हरि कथा इफ सांपल कैन नॉट स्टे लाइक दिस जीवन like without prayer, you know, you cannot stay. If somebody nature make like this, oh, without Harikatha, I cannot keep my life. If happening like this, association of Vaishnavas, you know, then Sanmukharitam Bhavadhyavartam plus Sthane Sthitam. Telling Sthane Sthitam meaning, you know, when somebody telling to try to spiritual life, no, no, now not time coming. When I have so many responsibility, when my all responsibility finishing, then I can start to bhajan. Then no. Then coming very good situation, when you worship to Lord. Without mercy of Lord, never coming any good situation. This is the one sthane. Another sthane is the where you can stay, follow the spiritual life, lotus feet of Vaishnavas. Only association of Vaishnavas, sthane meaning where the Vaishnavas staying, only I can stay to their sthane sthitam, shruti gatam, tanubhang, manavi. There are three ways you can try listen to Harikatha. Balubhar, tan meaning bodily, bhang meaning speech, man meaning mindly. These three ways you can listen to Harikatha. How three way listening Harikatha? You are listening Harikatha in ear. But you tell me badly. Badly meaning when Harikatha is going, when I go there, oh go sit up. Well, no. First you are offering obeisances to that place. And who is the seat there? And with the speaker, you can offer obeisances to your everybody. And where is the Harikatha going? Telling that place, not an ordinary place. Plus Sarpani, Tirthani, Basanti, Tatra, whole world, all holy river is the present there, where the Harikatha is the going, that place is the completely pure place. Yes? So, sky, man, meaning you can listening Harikatha by mind, meaning if you are seat here, but your mind is not there, your mind is somewhere, then it's possible to listen Harikatha. Yes? Restless mind, you can listen Harikatha. Then, man, then telling the speech. Speech meaning, what you listen to Harikatha, you also tell somebody when you go, oh, I have listened to this Harikatha, oh, very good, Krishna's pastime. Also listening also, he comes somebody telling also, the Tanubhang Manovi, then what happening? Like Prayas Ajita. So Lord's one name is the Ajita. Ajita meaning you cannot conquer to him. His name is Ajita. Very difficult you can conquer to him. Very difficult to them. Who can conquer to him? If somebody spend life, your life like this, even if the Ajita cannot conquer, but he's conquered. Why? But you are guidance of Vaishnavas, listening to Harikatha, so Krishna conquered by your love and affection. Продолжение объяснения шлоки из 14 главы 10 песни Шримад Бхагаватам. Дживанти – это слово означает тот, для кого Харикатха является жизнью и душой. Это означает, что он не может жить без Харикатхи. Он будет искать Харикатху повсюду, для него так же, как дышает. То есть рассказ о том, как слушать Харикатху. Нужно, чтобы Харикатха стал жизнью и душой человека. Далее. Стане стита. Стане стита означает оставаться на месте. Как слушать Харикатху? Это означает, люди часто говорят, о, я сейчас пока не могу заняться служением Богу, потому что у меня сейчас так много дел, так много ответственности на мне висит. По этой причине у меня нет времени. Я не могу прийти на вашу лекцию, простите, у меня очень много дел, бизнес. Вот. Но когда такое время придет, для человека дана рекомендация, стхане стита, прямо с того места, на котором ты находишься, в том положении дел, в котором ты находишься, с этого места начни свое служение. Начни служение Харикатхе, слушание Харикатхе. То есть слушать повествование о Кришне. Потому что те, кто думают, что у них сейчас нет времени, но потом оно появится, не ошибаются. Те, кто не слушают Харикатху, те, кто не служит Бхагавану и его преданным, никогда не получат благоприятные условия, то есть необходимое время для духовной практики. Нужно просто начать с того места, на котором,
с тех обстоятельств, в которых находится человек сейчас. Вот что означает стамья-стита. Также стамья-стита означает оставаться у стоп того вайшнава, который рассказывает харикатху. Потому что в этом месте находится все, все совершенства. Можно достичь всех совершенств, просто слушая харикатху. Как это сделал Махарадж Пратапарудра? Махарадж Парикшит. Он достиг совершенства, только слушая харикатху Шукадева Госвами. Далее. Как слушать харикатху? Тремя способами. Тану, ван, мановир. Тану означает телом, ван означает речь, и мановир означает умом. Каким образом можно служить харикатхе телом? Когда преданный входит в место, где происходит харикатха, харикатха-стали, он должен склониться перед этим местом, склониться перед теми, кто слушает, те, кто собрались слушать харикатху. Почему? Потому что в таком месте собирается все святое, все святые реки. Это место необычайно славно, оно самое чистое, самое возвышенное, поэтому нужно поклониться этому святому месту. То есть предложить свое тело этому месту. Телом слушать харикатху. Речью. Сначала Махарадж объяснил, что значит умом слушать. Если человек пришел на харикатху, он сидит уже, но при этом его ум где-то далеко. Потом его спросишь, о чем была харикатха, перескажи. То есть он ничего не помнит. Он не был здесь умом. По этой причине он не служил харикатхе умом. Харикатхе он служит телом, умом и речью. Что значит речью? После того, как харикатха закончилась, он идет к своим родственникам, к своим друзьям, знакомым, везде рассказывает, такая удивительная харикатха, послушайте, о чем говорилось, это очень важно. И он продолжает служить харикатхе, пересказывая, служа ей своей речью. И еще одно слово Махарадж объяснил. Аджита, здесь используется слово аджита. Аджита – это имя Кришны. Аджит означает непобедимый. Нет такой силы в этом мире или кого-либо, кто мог покорить Кришну. Он непокоримый во всех трех мирах. Но те, кто слушает харикатху так, как здесь рекомендовано этой шлоке, они побеждают его. So they are telling jivitam, another meaning jivitam, meaning you know, if your life and soul is harikatha. Like this, if you loved some girl loved some boy, if somebody are doing some katha, then are telling about why you are so much greedy, listen to her name. If some boyfriend, girlfriend there, if somebody glory, then so much you are interested, why you are loved to her. Yeah? Like this, you are loved to Krishna, tell you what is the definition, what is the some symptom, if you are so much and so much love to his katha. So telling dharma swanishtita punsam visvakshan katha sucha na utpatayata jadir tisrama evaitavani. This meaning you are following another limbs of bhakti, but you have not interest in listening to harikatha. So everything became useless. Yeah. So harikatha such a thing, Rupa Goswami telling, tunde tandavinindita vikanute tunda vali labdaye. Karna Kradu Kadamini Hatayate Karna Budeva Sriya. So Rupa Goswami telling, oh Brahma, why only give 2 years? Why not give million and billion years? When you listen to your katha is the so sweetness. When you listen to this katha, then he criticize Brahma, why only give 2 years? Prithu Maharaji asked to Lord. When Lord telling you, ask some benediction, he telling, oh Lord, you can give to me 10,000 years. But 10,000? 2 years you look like beautiful. You 2 years here, two, everywhere, here, not look like beautiful. Well, no. Only there are 2 years, but give such a power. 10,000 years, how much power listening katha as like 2 years like this give power. Meaning always you can listen to your past time. Maharaj дал еще одно объяснение слово Дживанти. То есть что означает, что харикатха является жизнью? Sorry, Maharaj. Yeah, jivanti. So if somebody loves, somebody deserves. Если кто-то любит кого-то, ну, например, юноша любит девушку, как это выражается в жизни? То есть по каким признакам можно понять, что он влюблен? Он будет живо интересоваться ее
То есть темами про нее, когда будет кто-то ее прославлять, он будет очень с большим вниманием слушать. Если кто-то любит Кришну, он будет с великой жаждой искать то место, где он сможет услышать славу Кришны. Вот что означает Дживанти, то есть для него это сама жизнь. Chaturmde Tandavani with Rupa Goswami taught, I only gave 2 years that time. Шрила Рупа Госвами обращается к Господу Брахме, к Творцу этой Вселенной, он говорит, о Брахмаджи, он его ругает. Он говорит, почему ты мне дал всего лишь 2 уха? Дай мне много ушей, очень много, чтобы я мог слушать Харикатху, славу о Кришне. Махарадж Притху молится, он говорит, обращаясь к Господу, пожалуйста, дай мне 10 тысяч ушей, чтобы слушать славу тебе. И, ну зачем 10 тысяч? 2 уха, это красиво. А если 4, то это уже некрасиво, тем более, если их там будет... Нет, мне не надо так много ушей на теле, мне нужно силу, что... Вот у нас есть органы чувств, глаза, уши, нос, у них есть своя сила по восприятию объектов чувств, то есть для ушей это звук. В какой-то момент уши могут ослабнуть, то есть возможность слушать уменьшится. Например, в старости люди, их чувства ослабевают, они хуже слышат. Вот. А? Да, духовно становится. Поэтому он говорит, дай мне такую силу, чтобы вот как 10 тысяч ушей, чтобы я очень хорошо слышал Харикатху, чтобы ни одного слова не пропустил. Не так, что чего? Вот. Чтобы ни одного слова, ни одно, даже маленькая интонация не прошла мимо. Вот, такую силу. And when Rai Ramananda Ji told this slogan, then Mahaprabhu telling yes. Before now telling is the external, but now he telling hi. Okay, you are came to life, you are came to proper life. So Prabhupada gave comment, why? Mahaprabhu tell now you are come such life, why? So he tell you are come life, why? So tell Krishna Bhakti Janma Mul Hai Sadhu Sangha. Without association of sadhu, you are never attend this Krishna Bhakti. Yeah? Sadhu Sangha, Sadhu Sangha. Sarva-sastrikai, lava-matra-sadhu-sanghe, sarva-siddhihai. So telling this is not lava-matra-sadhu-sanghe. So all scripture telling without association of sadhu-sangha, you cannot attend anything. Yeah? So bhakti-stu-bhagavata-bhakta-sanghe-na-parijayate, satsanga-prapate-pumbe-sukrute-purva-sanchitai. So not only association of sadhu, then you can attend this Krishna Bhakti, and without Bhakti, you cannot attend to Lord. And when telling this Sadhu Sangha listening Harikatha, tell yeah, now we are coming the proper way. Why the Brahmana Brahmita Kona Bhagyavanji? So very, very fortunate person, they can come to SSA of Sadhu, and when you come Sadhu listening Harikatha, that meaning now we are coming proper way. Итак, когда Рай Рамананда произнес этот стих, Геней, Праясам и так далее, Махапрабху первый раз сказал ему, о, это правильно, это хорошо, эко, это он сказал, это хорошо, говори дальше, ты вошел в нужную линию, теперь говори дальше. Почему? Потому что невозможно достичь Кришна-бхакти, то есть служения Кришне, без саду-санги, без общения с святыми людьми. Кришна-бхакти недоступна. Об этом говорят священные писания. Например, в Чайтанья Чаритамрите говорится саду санга сарва шастры хой, лава матра саду санга сарва сиди хой. Общайтесь со святыми, общайтесь со святыми. Даже одно мгновение общения с святыми дарует все совершенства. Сарва сиди хой. Таково заключение всех явленных писаний. Поэтому так важно. По этой причине Махапрабху сказал, да, хорошо, пожалуйста, продолжай дальше в том же духе. Why Bhakti is to Bhagavad Bhakta Sanghe, na? I don't know this law. You don't know this law. Mm-hmm. Bhakti is to Bhagavad Bhakta Sanghe na parijayati. That meaning, only you can conquer to Krishna. You know, there are the three ways. One karma, one jnana, and one bhakti. There are three marga, three ways. You know, Krishna is telling, I am never conquered by karma, I can never conquered by jnana, only I am conquered by this bhakti. But now coming to the question, why are you can attend this bhakti? Telling only when associates of a sadhu, then you can attend to the bhakti. Mm-hmm. Yeah, then without associates of a devotee, you cannot attend this bhakti. And only Krishna, controlled by Krishna only through this bhakti. Maharaj процитировал еще одну шлоку, в которой говорится, что
есть три пути, три марга. Это карма, гьяна и бхакти. И Кришна говорит в этой шлоке, которую он процитировал, что мне невозможно покорить, идя путем кармы, благочестивых действий. С мирской точки зрения благочестивых. Он говорит, мне невозможно покорить, развивая знания. Но меня можно покорить лишь преданностью, лишь верностью мне, с помощью бхакти. По этой причине эта шлока заканчивается. Бхактисту Бхагавата Бхакта Сангена Бхагавата. I explain what you explained about Krishna. Only through this bhakti, only can convert to Krishna, not any else. Told this. Yes, told this. Yeah. So Mahaprabhu tells the, yeah, okay, now you are coming this proper line. Yeah, you are proper line. So our all scripture, they are telling so much glory of Sadhu Sangha, so much glory of Sadhu Sangha here. Like this telling Satanga Prasangad, Mama Birja Sambhito, Bhavati, Hritikarna Rasayana Katha. Also, Bhagavan Kapiladeva also he told this mother, oh mother, if you want very peaceful life, happiness life, and successful life, only one way you are SOS of my devotee. So this slogan is telling Satanga Prasangad, Mama Birja, you know this slogan, meaning of this slogan? This is the one word, is the very, very important word. So this is the pa varga vartmani. Telling the pa varga means pa pa ba ba ma. You know, pa pa ba ba ma. Only associates of sadhu sang this five, the complete test, right? And associates of sadhu, when listening Krishna katha, then comes sraddha. This sraddha, when we increase, then comes the rati. And this rati, when increase, this is the bhakti. Only associate sadhu you can attend everything. Without associate sadhu you cannot attend anything. Насколько важна Саду Санга? Об этом говорится вот в этой шлоке. Сатам прасанга мамавири самвидо бабанти хрит расая ката джош наташвара паварга вартмани шрадра ратир бхактир анукрамишати. В этом стихе говорится о том, что нужно общаться с сатам, с чистыми преданными. Сатам прасанга. Мамавири Самидо, слушая о героических поступках моих, то есть о моих лилах, какой результат будет? Этот шлоку произнес в третьей песне Шримад-Бхагава, там Господь Капиладев, он говорит с маме Деваходи, «О, мама, а если ты хочешь благополучия, умиротворения и успеха в своей жизни, то нет лучшего способа и другого способа, кроме как сатам прасангам, то есть общение с чистым преданным». Что придет, какой результат придет в результате такого общения? Таджошанат Ашвапаварга Вартмани. В санскрите, Деванагари, все согласные, собранные, основные согласные, 25, они собраны в 5 групп. Варга. Апаварга означает паварга. Это означает те согласные, которые начинаются с буквы па. Па, па, ба, ба, ма. 5 букв. Каждая является символом, она обозначает определенные явления в этом мире. Махарадж, I don't remember exactly each letter. I remember pa означает pen. And pa. Ma, no, it's marana. Bha означает bhaya, yeah. But only three letters. Other I need to remember. Pa meaning parishram, very hard work. Pa. Pa буква означает parishram, тяжелая работа. Pa meaning this is the... Pa означает pena, то есть с пеной у рта. Ba meaning useless, vertata. Ба означает нечто бесполезное, то есть люди страдают, тяжело работают за ничто. Ба-ба-ба-ба-ма. Ба означает all bhaya, страх. Они испытывают страх, что могут потерять то, что заработали. Ма means died, мриту. И в конце концов ма, марана, смерть, придет смерть. Yeah. Это называется паварга. Yeah, this meaning if you do associate with sadhu, then this everything becomes kinesi. Те, кто общается с саду, их паварга, то есть их крысины бега, их сансара закончится. Yeah. So then he telling this, okay, you are going to associate with sadhu, then is the your life become successful. Now only associate with sadhu. Yeah. So if you read the all scripture they are telling is the, you know. So now coming question. Now, why associates of sadhu you can come in?
why not himself reading your house also Bhagavad Gita, Ved, Puran? Why he himself did not read? Yeah, why you came to sadhu? Why need? Now coming question. Возникает вопрос. Зачем нужно идти к саду? Зачем нужно идти к святому человеку? Разве недостаточно просто сидеть дома в очень комфортных условиях, сидеть и читать священные тексты, такие как Бхагавад Гита, Шримад Бхагаватам, читаем Чаритамрита? Зачем нужно так тяжело трудиться, чтобы найти саду и слушать его? К тому же могут быть не очень удобные условия. Yeah, that, like this, give example like this. If you want to study something, then you can go to a nice teacher, good teacher. Even this book, scripture, this book is your house, but you have to go to very expert some teacher. Yeah, without teacher, you can read any book, can read. This is material book, you can read. How possible this spiritual thing, the beard of Maya, the adhaksa, and a beard of Maya, how the possible can understand this spiritual thing? Вопрос. Зачем же нам нужен живой учитель? Зачем нужен саду, если у нас есть священные тексты, есть книги, и мы можем, просто читая книги, понять всю духовную науку? Но каждый, даже из мирского опыта, знает, любая сложная наука не постигается чтением учебников. Кто-нибудь может стать хирургом или инженером, просто прочтя соответствующие книги? Нет, это невозможно. Нужно общение с теми, кто опытный и компетентный в данной сфере знания, у кого есть практический опыт. Что говорить тогда о такой сложной утонченной науке, как о бхакти? Как служить Кришне? Это невозможно постичь, просто читая книги. Нужно, соответственно, обратиться к такому учителю, который необычайно опытен в этом. Yes, so this is Jiva Goswami, you know, Jiva Goswami, he gave this example, literally, you know, such a two tree, you know, if you want to make some planted, you know, if there are such a two tree, one the banana tree, one the peepal tree, you know, there are two tree, the seed, if take direct take from this tree and try to plant it, he never make the, you know, never make the tree. So this is the truth, this is the some rule, first when some bird eat this seed, and when go his belly, see belly gives such some power, you know, when this is the passing stool, then possibly we can make some tree, without nutmeg tree. Jiva Goswami tell like this, when this is Harikatha, and this is the Krishna mantra, you know, when the, through this devotees, when this Katha go to some heart of a devotees, and when Katha came out, this devotee, Satang Prasangat, so telling your association of sadhu, so when some Harikatha came from to some pure devotees, mouth, then he becomes so powerful. So telling Satang Prasangat, Mama Virja Sambhita, means very powerful this Katha. Then this Katha, when it goes to your heart, then gives Shraddha, Bhakti and pray. And if you try to direct reading something, then he never gave this thing. Почему не работает метод непосредственного обращения к священным текстам? Зачем нужен живой представитель Бхагавата Парампара? Джива Госвами дает следующее объяснение. В Индии есть два дерева, баньян и пипала, которые, чьи семена, упав на землю, не дают ростков. Чтобы эти семена проросли, им обязательно нужно, чтобы их съела склевала птичка. Когда птичка склюет, через какое-то время это семечко пройдет через ее пищевод и обогатится энергией птички, ее праной. Тогда, выйдя с пометом, это семечко начнет прорастать. Только так появляются новые баньяновые деревья и деревья пипала. Подобно этому, в шастрах есть упоминание мантр. Разных мантр, например, Гопала мантра, Кама Гайтри, Гуру мантра. Но если человек возьмет эти мантры из книг и начнет повторять, как эти семечки, непосредственно обращение, не даст никакого результата. Чтобы результат был, нужно обратиться к Сатам Прасанга Мамавирья Самвидо. Нужно услышать Мамавирья Самвидо. Вирья означает очень могущественную харикатху, которая, то есть, это харикатха, как эти мантры, есть в шастрах. Но когда она проходит через сердце чистого преданного, обогащается его эмоциями, его переживаниями, его привязанности к Кришне, тогда она обретает огромную силу, становится Мама Вирья Самвидо. Становится очень могущественной, тогда она меняет сердце слушателя.
Тогда в сердце прорастает семя Бхакти Лата Бидж. Тогда прорастает семя Бхакти Лата, то есть желание служить Кришне. И приходит результат Шрада, Ратир, Бхактир, Анукрамишити. Постепенно Анукрамишити появляется сначала вера, желание служить Кришне. Она превращается в Рати, глубокие духовные переживания в отношении с Кришной. И потом према. Бхактир указывает на прему, на любовь к Богу. Yeah, so, question. Ну, как отличить чистого преданного от того, кто делает вид как бы чистого преданного? Так как если мы будем слушать не того, ну, мы просто соберем его грехи и отправимся в ад. Ну, в этом никакого смысла нет. His question is, how can we recognize who is a pure devotee, otherwise no result? Yeah, so their scripture telling, you know, they are telling, Ved, you know, Ved, they are slow telling, na ayam atma pravachanena na labhyana medhyana bhavna srutena. Jama vaisya bhrirudha tena labhya tasaisya atma bhivrudha tena swam. They are telling, you know, when without duplicity, you know, without duplicity, if you pray to Krishna, you know, without duplicity, you pray to Krishna, oh Krishna, I cannot recognize the pure devotee. So only mercy of you, then I can go to some pure devotee. So without duplicity you can pray. So telling, you know, the Mahaprabhu Guru Krishna Prasad Bhai Bhakti Lata Bhi, only that they tell only mercy of Guru, no. Only Guru Krishna. Mercy of Guru Krishna. Why telling Prabhupada telling why tell the name of Krishna? You are got to Krishna mantra from the Gurudev. So why tell the name of Krishna? But Krishna is the no, who is the pure devotee, not pure devotee. You can't recognize this thing. If Krishna yadaj for your life, yeah, like this Dhruva Maharaj, you know, Dhruva Maharaj, when he went to forest doing bhajan, when so much, you know, so much enthusiasm, when I learned, attend to learn, when I attend to learn, he became so much mad. Then Narayana, he calling to Narada. Then Narayana sent to Narada to Dhruva Maharaj. Oh, my devotee, so much enthusiasm, you now go to test. Then after he gave this mantra. So Narada, he came to through the Narayana. So this way, then you can get this pure devotee. You cannot understand. Обычный человек сам не способен распознать, кто чистый преданный, а кто нет. По этой причине все, что ему остается, предаться на волю Бхагавана и молиться ему. О Господь, у меня нет способности различить, кто является тем чистым преданным, поэтому, пожалуйста, пошли меня к стопам чистого, твоего чистого преданного. Это единственная надежда. Когда преданный так молится, тогда Кришна все устраивает. Он сам это обещает, вслух в шоке, сарва дарман паритьяджа, но этом шарман раджа. Таково наставление наших ачарьев. И прежде Махарадж цитировал шлоку, и сейчас снова я повторил. Брахманда Брахмате Кона Бхагаван Джива, в ней говорится Гуру Кришна Прасаде. Не говорится просто Гуру, но говорится Кришна Прасаде. То есть невозможно прийти к Гуру, не имея милости Кришны. Это устраивает Кришна. Милостью Кришны такая душа встречается с Гуру. Но это выход. Он находится в сердце каждого, он знает наши чаяния и молитвы. Если кто-то искренне желает общения с чистым преданным и молится этому, это будет устроено Кришной. Like this Dhruva Maharaj. Да, Махарадж привел пример с Дхрува Махараджем. Дхрува Махарадж был очень целеустремлен в том, чтобы встретить Нараяну. Очень. И Нараяна это увидел. И что он сделал? Он послал Нараду, сказал, иди проверь его, а потом наставь его, как он может встретиться со мной. Вот что и произошло. Дхрува Махарадж в течение 6 месяцев достиг даршана Господа. Он очень строго следовал всем наставлениям своего учителя. Вот. Но прежде чем встретиться с Гуру, с Нарадой, была милость Нараяны, то есть Верховного Господа. Yeah. So when I'm telling this thing now, Mahaprabhu telling, yeah. Now I am satisfied. Now you are coming to Iha Hoy. Meaning now you are coming? Iha Hoy. Yeah, Hoy. Meaning this is the okay. Before telling this is the Bahya. Meaning this is the outside. Hoy. Tell some little bit more. Then he tell too slow. Yeah? There one is the Vaidivakti and one is the Ragmarad Bhakti. They are telling too slow. He is chanting.
Italy nana upachar krita pujana martha bandhu. We are telling, yeah, like this, for Krishna, we want to worship to Krishna, there are so many, many peripheralia there. There are nice, nice flower, nice, nice pizza, pasta, and boar, so many, this is the, you know, this is the tofu. There are so many kind of, this is the, you preparation. But you have no love affection, you have not any bhakti, you have not any bhakti. But you are so many peripheralia, yeah, peripheralia. You know, then Krishna Bhagavad Gita telling, Patram, Puspam, Phalam, Tvayam, Jome Bhaktyaha Prachati, Tadaham Bhakti Uparhitas Nami Prajatkatmanam. So telling, whatever he gave me, this four thing, Patram, Puspam, Phalam, Tvayam. But how? Telling this, through this Bhakti. You know, without Bhakti, if you have so many peripheralia, not even no Bhakti, Lord never accept. But you have bhakti, and Vishwanath Gurudev telling Krishna, he take this fourth name, Patram, Puspam, Phalam, Toyam. Without money, without ruble, you can utter this thing, you know, Patram, Puspam. That means Krishna told, oh, you don't think you please to Krishna when some very expensive thing, then Krishna accepted. No, Krishna, he take the fourth name, but who is the without money, you can attain. But necessary love and affection. Even love and affection, easily Krishna accept this thing. You are not in love and affection, the everything is empty. Then you get second example, and you have so many nice, nice prasad, you know, so many. But you have no any hungry. Yeah? No, you have not any hungry. Then if you come in, then you ask him, oh, what today you are made? You know, today. Why you are not hungry? But you are so much hungry now, so much. Then you never asking what to make. Well, what you have, you gave me. What you have get? It dry some bread. Oh, very sweet, very nice, nice. But so many peripheralia, but you have not any hungry. Yeah. Then eating, but not you can, you know, not any what, not really satisfied, not any happiness. As like if you have not love affection, you have so many peripheralia, this everything is the useless. Итак, первый раз Махапрабху сказал Рай Раймунды, Иагой, это очень хорошо, пожалуйста, теперь вошел в линию, то, что нужно, говори дальше, раскрой это глубже. И Рай Раймунды начал описывать чистое преданное служение на двух путях, на путях Вайди Марга и Рага Марга, то есть путь преданного служения регулировался священными текстами и путь спонтанной преданности Господа, идущей из сердца. Когда мы поклоняемся Господу, мы используем разные подношения. Мы готовим лампаду, благовоние, потом также мы готовим какие-то вкусности всякие. Махарадж перечислил наши вкусности, там, борщи и все прочее. Вот. И предлагаем это Господу. Но если нету в этом любви, идущая сердце, Господь не примет это. Почему? Он говорит в Бхагавадгите. Патрам пушпам халам туя. Туям ме бхакти праячати. Он говорит, что ты можешь мне предложить патрам, пушпам, ну, лист, цветок, воду, плод, немного. Даже не требуется это покупать, не требуется, то есть не нужны деньги. Это то, что можно легко найти вокруг себя, в том месте, где вы живете. Вот. То есть в подношении Бхагавату не требуется вкладывать много денег. Но один элемент в подношении ключевой, без которого Кришна не обратит на это внимание. Бхакти. Бхакти. Преданность. Любовь. Иначе он атмарама. Он самоудовлетворен. Он не испытывает голода. Бывает так, что предлагают много вкусностей. Но если нет аппетита, нет голода, на это все человек смотрит без интереса. Вот точно так же Кришна. Он атмарама. Он всегда самоудовлетворен. И если нету в подношении очень важного элемента, который называется бхакти, преданность, любовь к нему, он не проявит интерес к этому. Yes, so that is Patram, Puspam, Phalam, Toyam, you know, there is an example. Patram, who is the offering this, this is the leaf, this is the Vidur, you know, Vidur's wife. When Krishna, when Krishna, he came to Duryodhana, he had been making so many peripheralias before arrange, but Krishna never accept, you know. He went to Vidur's house, and that time, Vidur that time not house, and when this, the wife when he saw, oh, supreme personal Godhead, this is my house. I am such a very poor person.
And Krishna he kept here. Krishna he reject. This is the, you know, 64 kind of preparation. Duryodhana reject. And he kept Vidur's house. And he think this is sometimes telling the peanuts, but this is sar, you know. And sometimes telling skinny of banana. Sometimes there are two things telling. Sometimes he eat the skinny of banana, and some here telling he the eat sag bhaji, meaning this is the leaves, the peanuts, you know, peanuts sag. Sag. Yes, sag. So it seems very simple. Something very simple. Yeah, yeah. So Krishna he accept there this thing, but he reject this is the Duryodhana everything. Patra, puspa, who offering flower? This is the elephant. When this is the crocodile elephant to fight, Gajendra, and when try to pull the inside that time, this is Gajendra take only one flower offer to Lord. Then Lord said this chakra, you know, he cut this head, patra, puspa, phalam. Who is the offering? This is the fruit. This is the, you know, this fruit seller, you know, this is Vrindavan, fruit seller. See this offering Krishna, you get this so much ornament, so much jewels again. So, and it's like this, he gave example, Krishna only, he accept your love and affection. Devotee by love, affection, offering something, Krishna accept this thing. Kavit Sridhar, water. Kavit Sridhar, water. Yes, Sridhar. Who take by force. Yeah. Maharaj привел несколько примеров, прекрасных примеров для медитации. Что значит, когда Кришна говорит патрам, патрам, пушпам, халам, тоям? То есть, что значит листок, цветок, плод, немного воды. Он привел разные примеры. Патрам, листок. Когда Кришна был посланником мира и пришел к Дурьодхане договориться о мире, Дурьодхана приготовил пир из 64 подношений, из 64 блюд. Но поскольку там не было ни капли любви к Кришне, Кришна на это посмотрел безразлично и отказался. Но когда он пришел в дом Видуры, в тот момент Видуры дома не было, только была его супруга Видурани. Она, от осознания того, что сам Бхагаван пришел в дом, она была в каком-то таком половине, такой немножко в безумии, в таком любви. И поэтому она начала предлагать ему, сначала она ему предлагала банана, она их чистила и давала банан, но постепенно от осознания своей удачи и счастья она перепутала. И начала бананы выкидывать, а Кришну кормить шкурками от бананов. Вот. Некоторые говорят несколько иначе. Они говорят, что она кормила его не шкурками, она сделала очень простой шаг из зелени, листьев. Вот. И оттуда вот этот пример Махарадж взял, что патрам, листок, халам, плоды, пример с плодом, нет, пушпам, цветок. Пример с тем, как Кришна дает, дарует свою милость тем, кто предложил ему просто цветок, является царь Гаджендра, царь слонов, это из Шримад Бхагаватам. Он однажды вошел с слонихами в воды искупаться, а в этих водах жил крокодил. Этот крокодил схватил за ногу Гаджендра, начал затаскивать на глубину. И когда Гаджендра понял, что он уже не справляется, он взмолился Господу, он сорвал цветок лотоса хоботом и протянул его Господу в своей молитве. И Господь принял этот цветок и послал чакру, чтобы защитить свою слугу Гаджендру. Вот. Всего лишь один цветок. И Господь был удовлетворен. Это для медитации. И, наконец, плоды. Пример с плодами – это история продавщицы фруктов из Матхуры, которая слышала сладостные игры, детские игры Кришны. И ей захотелось увидеть собственными глазами Кришну. И она отправилась с полной корзиной плодов, разных плодов, там манго, яблоки, бананы, апельсины и все прочее, ананасы. Она пошла с этими фруктами к дому Кришны. Мы знаем, Кришна был очень доволен, он принял ее подношение и наградил ее, он наполнил всю ее корзину драгоценными камнями. И я говорю, Махараджи, есть еще пример с водой. Кавит Шридхар, когда Кришна в облике Чайтанья Махапрабху приходил к его дому, он силой забирал у него был сосуд дрявый. Вот это дрявое, старое, железное. Вырывал, чтобы попить из нее воды. Yeah. Here is a, this material, you know, Lord is such a merciful person, you know. He easily love and affection, you give something, he become happy. But this material, Prahlad Maharaj teach this student, this material, you cannot satisfy to anybody, you know. If whole life, whole energy, you gave to somebody, whole energy, whole life,
If little bit some fault, then he did not looking for life, what you did. But what you did for me, you know. Then every forgetful Lord that like this. Always you give little bit, like this Draupadi when Krishna hand in the cut, you know, take the cloth, he bandage. Draupadi, Krishna's, when figure this cut, once Draupadi take the sari and bandage, but when he have some problem life, then give whole, you know, cloth. And Sudama, he take to Krishna's heart only some cheap rice. Mm. But Krishna went one time, two time, three time, then recommend catch Krishna's hand, will never. If three time you take, I have become servant of this house. When Sudama is returned, this is the palace of, this is the, you know, jewels of palace. So Krishna is the very, very merciful person. So telling, hey Krishna Karuna Sindhu, so telling, if you want to do something but with Krishna, that is material one. Krishna, как говорится в вот этой молитве, он океан сострадания, океан милости. Его легко удовлетворить, много ему не нужно. Вы можете всю жизнь трудиться ради кого-то, всю жизнь жертвовать собой, но однажды, допустим, маленькую ошибку, и все будет забыто. Вам будут помнить и укорять вас всю жизнь за эту маленькую ошибку. То есть все будет разрушено. Поэтому, когда Прахлад Махарадж обучал своих одноклассников, он говорил, в этом мире никого невозможно удовлетворить. Просто невозможно. Потому что даже одна маленькая ошибка, и все, вам забудут все хорошее, что вы сделали прежде. Ноль результат будет. Но Кришна, даже если вы чуть-чуть сделаете для него, он никогда этого не забудет. Таков Кришна. Поэтому его очень легко удовлетворить. Даже предложить просто там цветок, плод, воды немножко. I forget the last point. Драупади. Пример как Драупади. Однажды Кришна порезал палец, и Драупади оторвала кусок своего сари, чтобы перевязать ему палец. И как Кришна отблагодарила, и когда она оказалась в очень сложных условиях, когда ее мужья проиграли в кости, и Дурьотна приказал Дукшасане снять с нее сари, Кришна стал ее бесконечным сари. Она была маленький кусочек ткани, а он стал ее бесконечным сари. Судама. Еще один пример привел Махарадж с Судамой. Судам пришел в гости Кришне в Дуараку. Он принес с собой маленький мешочек очень дешевого дробленого риса. И Кришна, довольный, что его друг при него пришел с подарком, он выхватил мешочек, хотя Браман Судама стеснялся, но Кришна живет в таких богатых условиях, а что он ему принес? Но Кришна выхватил, сказал, ну-ка, дай что-то за вкуснятина, и начал пробовать. Одну горсть съел, вторую горсть, и потом Рукмини остановил и сказал, хватит. Если ты продолжишь, я буду вынужден стать их служанкой. И настолько она, настолько Кришна был удовлетворен. Поэтому, когда Браман Судама вернулся домой, что он там обнаружил? У него, когда он ходил, там была лачуга, в которой даже мыши не жили, потому что было настолько бедно, нечем было питаться. Но когда он вернулся, он обнаружил, что его лачуга дрявая превратилась в богатейший дворец, инкрустированный драгоценными камнями, а его жена превратилась в красавицу. Так Кришна благодарен, что он предложил совсем чуть-чуть. Где вы еще найдете, кого вы найдете в мире, в нашем мире, такого милостивого, который так легко утворить? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. This Kali Yuga only can satisfy to Krishna, only chanting this holy name. Krishna telling, I am this Kali Yuga, manifested by this name. If somebody chanting this holy name, I can become happy. В Кали Югу Кришна говорит, что в Кали Югу мне можно удовлетворить только повторяя мое святое имя. Yeah. So then the one bhakti. Then he telling another slok. This is the telling, you know, Krishna rasa bhavita mati kriyatam kuta vijati labhyate tatra lolya mulya megalam kote sukruti japina labhyate. This is the rag bhakti. First slok is the vaidhi bhakti. This is the rag bhakti. Telling Krishna, you know this slok? Krishna telling what is this meaning. This meaning is the, you know, there, if you are got somebody such a very Krishna rasa bhavita mati, vijati mati, complete object this, Krishna Bhakti. Gurudev gave example like this, one Rasgola, like Gulab Jam, everywhere, particle there, Ras is there. Like this, if somebody mind completely like this Krishna Bhakti Ras,
If as like some devotees, then you can, you know, even give your head, you know, give your head and by brought this kind of this mati, if I buy, you can buy this thing, you know. Why? Telling when you attend this bhakti, only by sukruti, but you are got associates of a devotee, you know, kati sukruti apinala prati. And if you got the asurata mati, you know, this very quickly you can attend this bhakti, you can tell what is the meaning of this. Предыдущий стих, который Махарадж объяснял все это время, описывает путь вайди бхакти, то есть преданное служение, которое мотивировано желанием следовать священным писаниям. Но второй стих, который был сказан Рай Раманандой, Кришна бхакти расадхавита мати кретам кутопи лабьяте татра лолем абимулем экалам джанмахоти сукритарина лабьяте, описывает путь спонтанной преданности Богу, путь рага марг. В этой шлоке Шрила Рупа Госвами говорит следующее: если где-то есть человек, чье сознание мати пропитано Кришна бхакти расой, то есть оно пропитано сильными чувствами любви к Кришне, который невозможно творить. Даже если Кришна даст возможность служить, он все равно не будет творить, он будет желать служить все больше и больше. Все его мысли целиком сосредоточены на Кришне. То есть такая личность называется рагатмик джан. То есть он, его атма создана из раги, из спонтанной поглощенности объектом своей любви к Кришне. И она естественна для него. Вот. В этом стихе говорится, что если такая личность где-то есть, нужно отдать любую цену. Татраловлем апимульем экалам. Любую цену нужно отдать, чтобы заполучить такую жажду, как у него в служении Кришне. Почему? Потому что джанмакоти сукритарина лабьяте. Даже джанмакоти, коти означает 10 миллионов. 10 миллионов рождений, проведенных в сукрите, в благочестии, таком, как описано было прежде Махараджем, то есть на пути Видьи Марг, не дадут такой жажды служить Кришне. Ее можно обрести только от живой личности, у которого есть, например, если кто-то наслаждается расагулой. Расагула, она пропитана расой, то есть сладким нектаром, сиропом, со специями. И он, когда наслаждается, он как дегустирует, он испытывает разные эмоции. И человек смотрит на эту личность. Он может никогда прежде никогда не пробовал расагулу, но он смотрит, как кто-то наслаждается расагулой, он думает, я тоже хочу. До этого у него не было никакого интереса к расагуле, не было никакого интереса к Кришне и служению, но когда он видит, как кто-то наслаждается счастьем служения Кришне, он хочет, он тоже становится, это желание входит в сердце. Благодарю Раджа Махараджа ки. Джай. Will tell you tomorrow, you can listen after what happening, tomorrow you can listen, okay? Now you can listen Гирирадж Говардхан. Мы продолжим с вами Рай Рамананда Самвад, беседу Рай Рамананда и читание Махапрабху завтра. А сейчас Васудан Прабху расскажет нам Гирирадж Лилу. Дайте, пожалуйста, микрофон. Гирирадж, this Prabhu can speak something to you? No? You can speak something, Gurudev Pastime, okay? Please thought I was not prepared. Okay. Хорошо, попросил меня рассказать о Говардхане, о Лахан-лилу, но я вижу, что тут есть люди новые, и я поэтому стараюсь так можно проще сказать и и, может быть, немножко начну издалека. Кришна приходит в этот мир для того, чтобы явить свои лилы, свои сладостные игры в этот материальный мир. Это называется нара-лила. Он приходит сюда, как это игры, подобные человеческим. Он пока демонстрирует эти игры. Для того, чтобы привлечь наше внимание к нему, для того, чтобы подбудить в нас, в нашем сердцах любовь к нему. И вот так он пришел 5000 лет назад в Абрадже, в Гакуле,
И его родители были, Иисус как маленький мальчик родился у мамы Яшоды и Нанды Махараджа. И Говардхан – это холм, огромный холм, холм, который находится в этом же месте, в Авраджи, в Святой Дхаме. И, по-моему, ему было 5 лет, да? Примерно 7. Вот когда ему было 7 лет, он увидел, что мама Яшода готовит какие-то очень много всяких прекрасных приготовлений, блюд. И он подошел к ней и спрашивает: «Мама, что сегодня? У меня день рождения?» Мама говорит: «Ой, слушай, не мешай мне, я тут очень сосредоточен, вот иди погуляй». Он так немножко надулся и решил: «Пойду к папе». К Нанде Махараджу. Пришел к Нанде Махараджу и спрашивает у него: что сегодня происходит? Почему все делают какие-то много всяких прекрасных блюд, готовят? А Нанда Махарадж говорит: а сегодня мы готовимся, чтобы поклоняться Индре. Ну, опять же, Индра — это царь богов, который ответственен за дождь, за засадки вот в этом материальном мире. Вот. И он говорит: а зачем мы будем поклоняться Индре? Да, я забыл сказать, что он родился в семье пастухов. Нанда Махарадж был царь пастухов. Вот. И он говорит: ну как же, Индра нам дает дождь, растет трава, и наши коровы могут питаться, всегда у них будет пастбище, они будут есть и так далее. А он говорит: а ты когда-нибудь видел Индру? Нет. А почему тогда вы ему поклоняетесь? Ведь дождь льется везде, он не только там, где он льется, и на горы, и на море, и так далее. Разве Индра в этом как-то помогает вам, что трава растет? Папа Нанда Махарадж немножко задумался, похоже, что что-то он так интересное говорит. И такое разумное. Говорит: а почему мы не поклоняемся Говардхану? Ведь Говардхан, вся трава, все эти пастбища находятся на Говардхане. Мы его видим. Он, на самом деле, на Говардхане проходят все самые сокровенные игры Господа и Кришны. И он нам все дает. Он нам дает воду, он нам дает пастбище. И все происходит замечательно. Я стараюсь покороче это сказать, не очень длинно. И Нанда Махарадж так подумал: ну давайте мы поднесем вот эти подношения Говардхану. И тогда это будет как-то разумно. И Нанда Махарадж согласился: да, пожалуй, сын прав. И он объявил: будем поклоняться Говардхану, всему Враджу, всем. Жителям объявили, что мы будем поклоняться теперь Говардхану. И эти подношения мы принесем Говардхану. И у Индры, у него есть везде свои шпионы. Они ему донесли, что у Нанды Махараджа во Враджи, во Вриндаване остановили пуджу, жертвоприношение тебе, и будут, они хотят поклоняться Говардхану. Индре пришел в страшный гнев. Как это так вообще? Как это возможно? Я вообще этот Вриндаван сотру с лица земли, и сейчас пошлю там гром, и он послал самое страшное свое облако. Сам Варту, да. Страшное облако, которое там
в общем, Вселенский поток. Вселенский поток, там пошел страшный ливень, молнии сверкают, все, в общем, страшно, было ужасно, все жители Враджи испугались, что нам делать, как нам вообще, куда нам деваться. Кришна говорит, не волнуйтесь, не волнуйтесь, сейчас я все устрою. И он вошел, идите сюда, он подошел к Каварханну, это огромный холм, он и поднял его левым мизинцем. Мизинцем на левой руке, поднял и говорит, идите все сюда. И все жители, все коровы, все поместились под Гавардхану. Он поднял его как зонтик. И дождь бил сверху, но все остальные на Гавардхану, все остальные были, все жители были спокойны и летели на Кришну с большой любовью. И таким образом, как сейчас я попытаюсь перейти уже к самому Гавардхану в отношении. И Индра понял, что он совершил ошибку и так или иначе, он остановил свою разрушительную деятельность. И тогда Кришна сказал, давайте мы сейчас тогда будем поклоняться Гавардхану. Он опустил. Уже, на самом деле Гавардхан это тоже одна из форм проявления Кришны. Это сам Господь, сам Кришна. Гирирадж Махарадж ки джай, Гирирадж Говардхан ки джай, Итай Гаур Брахманнанде хари бол. Можно еще два слова только добавить? Новые люди поняли. Because he is against new persons, he wants a little bit clarified at this time. И они стали приносить вот все подношения, принесли подножие Гавардхана, и он стал это все поедать. Все это стал, он проявил две руки, огромную форму, и стал есть это все поглощать. Тогда они испугались, как же так, нам-то что останется, мы же все отдали. Кришна говорит, не беспокойтесь. И тогда Гавардхан стал вот эту большую огромную форму Гавардхана, он сказал, дайте мне листочек, да, Кришна сказал, дайте ему листочек туласи, они дали ему листочек туласи, он съел, и все, я удовлетворен. И он все эти подношения вернулись назад. И тогда, и вот как раз мы и жители Враджи стали по приказу Кришны стали вокруг Гавардхана обходить, и потом они приняли все эти подношения. Пир устроили. Пир устроили, да. Гавардхан Гавардхан ки джай. Вот мы будем это имитировать в какой-то степени. Who is the Gavardhan? Why he came here? Why Krishna wants this Gagriraj Govardha? What is this philosophy can tell this? What he did not tell, can tell this. Кто такой Гирирадж Говардхан? Гирирадж Говардхан, может быть, просто не все знают, есть же новенькие люди. Это такой волшебный холм в Индии. И он действительно волшебный. Именно потому, что он волшебный, каждый год приезжают многие паломники. Вы можете просто в интернете посмотреть Гавардхана Пуджа. Там огромное количество людей, очень красивая процессия, они обходят его, поют. Это все очень радостно. Почему они приезжают? Некоторые приезжают из года в год. Почему? Потому что это работает. Гирирадж Гавардхан действительно исполняет желания. И Гурудев объяснял, что Гирираджу Гавардхану, этому волшебному холму, можно даже намекнуть, что вы хотите.
Допустим, если вы хотите хорошую пару, хорошего мужа или хорошую жену, что нужно сделать? Как намекнуть Гирираджу? Нужно взять две веточки, связать вместе и положить. Ну, то есть вы половинка, и ваш супруг или супруга половинка. Если вы свяжете и положите, Гирирадж поймет. Можно изощриться еще по-другому. Если вы хотите большой дом, многоэтажный, можно поставить камешки на Гирирадж. Сколько этажей хотите, столько камешков. Гирирадж действительно исполняет. Он может исполнить все желания, и материальные, и духовные. И поэтому нужно подумать, чего вы хотите на самом деле. Любой здравый человек, он хочет блага не сиюминутного, он хочет блага постоянного, навечно. Все материальные блага, они временны. Сегодня есть работа, завтра нет работы. Сегодня есть жены, завтра нет жены. А как мы можем обрести настоящее высшее счастье, если мы обретем духовное благо? И есть одна очень хорошая история. Жил один бедный браман. Настолько бедный, что у него не было силы даже, чтобы покормить свою корову. Он бедный, и корова бедная голодает. И так ему посчастливилось, что встретился ему казначей полубогов. Представляете, какие богатства полубогов? И тут пришел сам казначей, самый главный, который зарезает всеми этими деньгами. И спрашивает: «Я тобой очень доволен. Пожалуйста, скажи мне, чего ты хочешь?» Казначей полубогов пришел. Самая богатая личность, богаче нету. Браман говорит: «Ты знаешь, мне сегодня нечем кормить корову. Пожалуйста, дай мне немножко сухой соломы для моей коровы». Казначей полубогов так немножко удивился такой скромности и говорит, ну и еще раз объяснил: «Я казначей полубогов. Я очень богат. Чего ты хочешь? Хорошо подумай». «Ну да, я хорошо подумал. Да, наверное, только соломы на сегодня, этого хватит». И казначей полубогов очень удивился. Он сказал: «Ты очень глуп. Я могу дать тебе богатство, которое хватит тебе, которое хватит всем твоим, всем тем, кто родится после тебя, на много-много поколений. Я могу дать тебе абсолютно все, а ты просишь пучок сухой соломы для своей коровы. Ты очень глуп». Поэтому нужно хорошо подумать, нужно взвесить, чего мы хотим от этой жизни. Все материальные блага, они временные. Мы не знаем, что будет завтра, но мы точно знаем, что каждый из нас умрет. Эта жизнь бренна. Если мы хотим действительно обрести что-то счастливое и стать счастливыми, мы должны просить самого главного — любви к Богу. И тогда мы обретем вечное счастье. Есть одно очень хорошее выражение: если Бог будет в центре вашей жизни, все остальное будет на своих местах. То есть не нужно отказываться ни от работы, не нужно оставлять свою семью, говорить там: «Все, я буду йогом, буду медитировать, питаться там только святым воздухом и солнцем». Нет, не нужно таких аскез. Просто добавьте Бога. Инвайт, просто добавьте воды. Просто добавьте Бога в свою жизнь, и все будет хорошо. Гурудев попросил объяснить, почему Гирирадж пришел в этот мир. Кришна никогда не приходит один. Все качества, которые есть в нас, они есть, потому что они есть в Кришне, в Боге. Кришна — это Бог. Он — источник всего. Мы никогда не хотим быть одни. Мы хотим быть со своими близкими, с теми, что нам дорого, с нашими памятными местами. И Кришна, когда захотел прийти из духовного мира в материальный, он тоже захотел прийти не один. Он захотел прийти со своей возлюбленной. Она сказала: «Ну я не пойду там, где нет Гирираджа Говардана, я не пойду там, где нет прекрасной обстановки». Вот представьте, вы и ваш любимый человек где-нибудь на пустыре. Ну, мало романтики, правда? А если красивая обстановка, там птички поют, листики, то уже совсем другое дело. Поэтому Кришна пришел со своими спутниками и со всей своей обстановкой, в том числе с Гирираджем Говарданом. А почему Кришна установил поклонение Гирираджу Говардану? Во-первых, он хотел усмирить гордость Индры. Индра — это такой полубог. И он решил, что он самый главный. И вот если кто-то ему не поклоняется, то без его милости все умрут. И вот чтобы усмирить Индру, Кришна показал, что на самом деле, Индра, твоя власть ограничена. Ты хотел разрушить Гирирадж Говардана, ссылая дожди, но посмотри, ты не смог этого сделать. Это первая причина. Вторая причина: Кришна хотел отменить поклонение полубогам. Гурудев говорит, что в России все очень хорошо, потому что у нас хотя бы единобожие. А в Индии бывают огромные алтари, где стоят все подряд. Вообще всем подряд. Там просто огромные алтари, поставляются всем.
И Кришна говорит, что если вы хотите что-то обрести, вы можете поклоняться только Гирираджа Говардану. Не нужно никого больше. Два в одном, три в одном, четыре в одном. Вот Гирираджа Говардан – это все в одном. Поклоняйтесь только ему одному, и все ваши желания исполнятся. Третья причина, по которой Кришна понял Гирираджа Говардан, он хотел побыть со всеми своими близкими. Ну вот, допустим, у вас тоже есть близкие, родственники, может быть, в других городах, и вы очень редко с ними видитесь. Но вам хочется быть со всеми своими близкими одновременно. И вот Кришна тоже хотел побыть со всеми своими близкими, поэтому он поднял Гирираджа Говардана. И четвертая причина – Кришна хотел показаться героем. Но он же юноша, ему хотелось покорить сердца девушек. Как покоряют сердца девушек? Кто знает? Чем это сделать, чтобы покорить сердце девушки? Что-то необычное. О Боге думать надо. Это очень осознанная девушка должна быть тогда. Нужно подвиг совершить. Любая девушка хочет... Ну, как любые фильмы начинаются? Напали злодеи на героиню, она там вся была в страхе, ее спас герой, она влюбилась. Хэппи-энд. То есть нужна какая-то опасность и нужен подвиг. Откуда начало? Все от Господа. Поэтому создалась опасная ситуация, наводнение. Кришна выступил героем, понял Гирираджа Говардан, покорил сердца всех враджа-гопи. Это девушка. Девушки, которые живут в духовном мире. И Гурудев объяснял, что для того, чтобы завязать с ними отношения, Кришна поднял Гирираджа Говардан, и до этого он танцевал на змее. Была такая огромная змея, у которой было очень-очень много клопуков, звали Кали, и Кришна очень искусно танцевал. И так искусно, что полубоги пытались подыгрывать ему, но не могли уловить ритм даже. И вот Кришна сначала потанцевал на этой змее, показал, какой он молодец. Причем змея пыталась его ужалить в это время, а Кришна уворачивался. Вот он это показал, потом решил, что и этого мало, и поднял Гирираджа Говардан. И так он покорил сердце в Раджа-гопи. Гирираджа Говардан очень важен для нашей Гаудия Сампрадайи. Все наши святые, все наши вайшнавы принимают прибежище у Гирираджа Говардана. Рагхунатха Дас Госвами принял прибежище у Гирираджа Говардана. И мы знаем, что на Гирираджа Говардана находится Рада Кунда и Шьяма Кунда, где происходят самые возвышенные игры Рады и Кришны. Поэтому это очень дорогое для нас место, очень возвышенное. И поэтому, если вы разумные люди и хотите наивысшего блага, когда мы будем уходить в Гирирадж, нужно загадывать какие-то желания. Вы можете загадать материальное, но время все это отнимет. Загадайте самое главное, любовь к Богу, и тогда вы обретете все. Есть такая фраза в ведических писаниях: есть тот, обретая которого, личность обретает все, познав которого, личность познает все. Обретя Бога, вы автоматически обретете все. Гурудев приводит такой пример. Допустим, если вы красиво нарядились, вот как сегодня девушки красиво нарядились, встали, нарисовали себе узор на лице, вы смотрите в свое отражение в зеркале. Отражение выглядит очень красиво. Вам не нужно на зеркале ничего рисовать. Оно просто отражается. Вот подобным образом, если у нас есть отношения с Богом, мы заботимся о Нем, наша жизнь успешна, у нас все это отражается. Вот поэтому Гирираджа Говардан очень важен, и я прошу всех загадывать духовное желание, обрести чистую любовь к Богу. She's explained why Gurudev is so wonderful. Yeah. What's important, she explained, is not just simple heel, jab matter. No, she is conscious and can fulfill all desires. But she explained why it's important not ask material things, because she explained on the example of one Brahman who has He was so poor and he has cow, and Kuvera came and offered, oh, you can ask me anything, but this poor and also stupid Brahman asked, can you give me a little bit grass for my cow? If you will ask something material, something insignificant, temporal, we like this poor Brahman. We're not really using our golden chance. Today is golden chance. Today we will circulate Giraj and he will fulfill all our desires. And also she gave some examples nicely. Okay. And then also she explained why Krishna, a few reasons why Krishna is filled Giraj. And
and telling why Krishna carry this Giriraj door. This is for region telling. For region telling. Okay, well, Giriraj Maharaj ki telling this Giriraj Govardhan, you know, he is coming from here. So Garga Sanhita, you know, Garga Sanhita, and this is the Bhavishya Puran, many scripture there gave so many glories of this Giriraj Govardhan. One is Goloka Vrindavan, Radha and Krishna, they are each other sit down. And they are discussing, made such a good place, which place all kind of river, all kind of pond, all kind of stream, all kind of flower, all kind of fruit there. And the same time all sijin present there. And among the whole world is the most beautiful place, nursery. You are doing our topmost pastime there. Then Radharani, she manifested this Giriraj Govardhan heart, this heart. So, you know, so Prakirtehe Manasa Jata, Radharani heart is manifested. So, see, this is not Giriraj Govardhan, this is the heart of Srimati Radharani. Священное Писание прославляет Гирирадж Говардхан, рассказывает его историю, историю явлений. Например, в Гарга Самхите рассказывается, как однажды, сидя во Врадже вместе, божественная чита Рада и Кришна, они юная прекрасная божественная чита, и они сидят в очень прекрасном месте. Во Вриндаване текут все самые лучшие реки. Во Вриндаване самые прекрасные озера, ручьи и водопады. Во Вриндаване все самые прекрасные цветущие деревья, самые прекрасные цветы из земли растут, лианы, лучшие насекомые красивые, такие как пчелы, бабочки, разные красивые животные. Вот в этой прекрасной атмосфере Шримати Радика, ради того, чтобы усилить еще больше блаженство их игры с Кришной, явила еще одно прекрасное создание в том мире. Она явила из своего сердца царя гор Гирирадж Говардхан. И поскольку она явила из своего сердца, Гирирадж Говардхан не отличен от ее сердца. Yeah, so Гирирадж Говардхан heart of Srimati Radharani. So certainly this is the one thing. Another thing is the Гирирадж Говардхан manifested from this Krishna's eyes, lotus eyes also Гирирадж Говардхан manifested. So there are so many names of this Гирирадж Говардхан. His name is the Гирирадж Говардхан. Yeah. What is the meaning of Giri Raj? Giri means the mountain. Raj means king of among the all mountains. Why? You know, they are all mountains like this. They are, this is the one is the Brahmachala Parvat, one is the Nandiswara Parvat. Himself Shankar, he became this mountain. Himself Brahma became mountain. Sakhi Giri Parvat. Krishna Sakhi also take the part of a mountain. But who is the Giri Raj Govardhan? Why is the Giri Raj? Among the all mountains, he is the king. He is the himself. Krishna, and he is himself Vishnu also, you know. So who is the Krishna, who is the Vishnu? He is the Ishwara Parama Krishna, Sachida, Nanda Vigraha, Anadi Radhi Govinda, Sarva Karana Karana. How is the Krishna, is the, you know, is the Supreme Person Godhead, this mountain also himself Krishna. Священных Писаниях описывается природа Гирираджа Говардхана. Там говорится, что Гирирадж появился в этом мире, также еще одна история описывает явление Гирираджа, она говорит, что он появился из взгляда Кришны. Вот. Что означает Гирирадж Говардхан? Гири – это означает гора. Гирирадж – царь гор. Есть много разных гор, такие как Парвот, то есть Гималай Парвот, Дрона Парвот, Сакигири Парвот, разные горы есть. Но среди всех этих гор лучшее, то есть царь всех гор, это Гирирадж. То есть Говардхан является царем всех гор. Почему? Потому что он не отличен от Кришны, это сам Кришна. Подобно тому, как Кришна лучший среди людей, лучший среди всех живых существ. Нитьо, нитянам, читанаш, читанам, бахудам, эко, бахунам, ивдадати, камон. Среди всех вечных и сознающих один исполняет желание каждого. Он тот же, как и мы. Вечный и сознающий, то есть он живое существо, но он лучший, он исполняет желание каждого. Так и царь исполняет желание каждого, с каждого своих подданных. Он поддерживает и защищает их. Также среди всех гор самый лучший, самый красивый Гирирадж Говардхан. Почему? Потому что он не отличен от Кришны. Он есть сам Кришна. Гирирадж Махарадж ки джай.
Maharaj Govardhan ki. His name is the and his name is the Govardhana. Why his name is the Govardhan? Yeah, telling the Govardhan. So Govardhan meaning go meaning senses. You know, Vardhan. Vardhan meaning is the who is the fulfills all Krishna's all senses, you know. So it's the Govardhan. Who is go meaning senses, Vardhan meaning who is the satisfied to Krishna's all senses, you know. How he is satisfied. So Radharani says the telling Hantaya Adriyavala Haridas Bhajya. Among the all Haridas, there are three kinds of Haridas. One is the Yudhishthira Maharaj, second is the Uddhava, Haridas, Haridas Bhar, and is Haridas Bhajya. Among the all Haridas is Haridas Bhajya. Well, why he is the Haridas Bhajya? What is the reason? Reason is the Giriraj Govardhan, many way he do Krishna's seva. And see, like this, you know, we are doing Krishna's Abhishek. This is the Panchamrita. By Panchamrita, we are doing Abhishek. He also by Panchamrita, everything available in Giriraj Govardhan. You know, where cow going there, drink, eat this grass, then he get milk, you know. And this milk became from the yogurt, come to ghee, and there's sugar candy, there's bumblebee, make the honey, and the madhu. So, and Krishna also drinking water from this Giriraj Govardhan, and he's swimming Radha Kunda Syam Kunda Manas Ganga, and Kusuma Sarvar, yeah, and Pramada Madana Leela Kandari Kandarate. He doing very sweet pastime. This all cave and this all kunja. He also performing Basati Rasa also performing there. So many way Giriraj Govardhan, many way he started doing service to Krishna. So he's the Govardhana. Что означает Govardhan? Govardhan означает чувство, а Vardhan означает тот, кто удовлетворяет чувство Шри Кришны. Всевозможными способами. Говардхан – эксперт. Об этом это признает сама Шримати Радика. Он эксперт в том, как он творит Шри Кришна. Он знает тысячи способов. По этой причине именно Говардхан является любимым местом игр Кришны с его друзьями и с девушками Враджа также. Там проходит весенний танец раса. Там Кришна встречается с девушками Враджа, особенно с Шримати Радика, в пещерах. Кандаре в пещерах. Кришна играет с своими друзьями, пасет коров, телят. Он кушает с выемок на камнях Говардхана. Там есть разные минералы, которыми они украшают друг друга. Потрешь с водой, и разные краски проявляются. Там есть музыкальная шила, на которой они играют, как на пианино, музыку. Там много интересных мест, где они проводят свое время. Говардхан служит всевозможными способами в разных расах, в разных видах отношений. Он поддерживает разные желания Кришны. Поэтому он был признан Шримати Радикой как Харидаса Варью, то есть лучший среди слуг Хари, Верховного Господа. Есть три Харидаса. Это Юдхиштхира Махарадж, это Удава, но лучший среди всех Харидасов, среди слуг Господа Хари, Верховного Господа Шри Кришны, это Гирираж Говардхан. So is the Гирираж Бхай become a store. The Gurudev telling two, three region telling why become the store. Yes, stone is the soul, he becomes look like a stone. If Giriraj now he thinking Krishna to be Pramada Madan Lila, meaning Singar Ras pastime, Kunja. Think if I am direct there, not possible Krishna be doing the very sweet pastime there. Singar pastime with Radharani Gauranga Gopi. Like this, your bathroom, when you take shower, you are know this is the, you know, there is the stone. Everywhere the, you know, the stone. So easily you can, how can one take to shower, you know. Easily can take a shower. Why? You are not there stone, they are not senseless. So he thinking he have become stone, then they are easily they are doing very sweet passion. This is one reason. Second reason is telling, you know, there are eight kind of this the prema. This is symptom. Swed, kampa, asru, pullag, vaivarna. There are eight symptoms of this prema. This is the one is the stand, meaning is the stambha. Mm-hmm. When it becomes, you know, stambha. So he become by Krishna, when Krishna go there, when he touch the Krishna's lotus feet, he become by prema, he become by one stone. But he is not a stone. This is the himself, Krishna, Giriraj Govardhan. And another thing is, you can saw all heal. You know, they are all heal, like so much rough.
All mountain, you can saw there some rough, you know, this stone, some rough, you know, they are not plain, not plain. But when look at Giriraj Govardhan, any stone you can take, so soft. This is the, like this, melted like this. Why? Well, when Krishna go cowgrazing, the sweet pastime, when playing this flute, then to Krishna's lotus touch, then he becomes, by frame, he becomes melted. Oh. Like Giriraj Govardhan, so any stone is like melted and so soft. Why? By Krishna frame, he becomes melted. You know? Understand? Кто-то может спросить, ну почему такая возвышенная личность, как Гириадж Говардхан, превратился в камень, то есть в гору? Что в этом привлекательно? Как он может служить Кришне, будучи камнем? Но, допустим, если вам нужно помыться, вы отправляетесь в душ, вы закрываетесь в ванной комнате, вы не стесняетесь стен. Почему? Они бесчувственны. Они не являются свидетелем того, что вы моетесь, поэтому вы не стесняетесь. Там никого нет. Есть просто мертвые бесчувственные стены, и все. Также Гирирадж Махарадж притворяется мертвым бесчувственным камнем, чтобы никак не стеснять Раду и Кришну. Хотя в действительности он является свидетелем всех удивительных игр. Но когда он притворяется этим мертвым бесчувственным камнем, он дает возможность им раскрепоститься и являть свои удивительные игры. Также еще одна причина, почему он становится камнем. Обычно горы, все горы, они такие грубые, шероховатые, но если вы отправитесь на Гирирадж к Говардхану, вы обнаружите, что камни Говардхана, они гладкие и мягкие. Почему? Как сердце Говардхана. Его сердце мягкое. Когда Кришна являет свои игры, играет на флейте, его сердце Говардхана тает, его камни тают. И там остаются отпечатки стоп Кришны, отпечатки стоп его друзей, телят, оленей, все, кто там находится, окружает его. Махарадж, two reasons, explain. Why is it the best so soft? Да. И еще одна причина, почему он превращается в камень. Есть 8 признаков премы, то есть 8 признаков любви к Богу. Это называется Аштасатвика Бхава, то есть телесные изменения в духовном теле, когда человек переживает любовь к Богу. И одна из, например, слезы, смена цвета тела, волосы стают дыбом. И один из признаков – стамба. Человек застывает, преданный Господа, испытывающий сильные чувства любви к Кришне, он застывает, он не может сдвинуться с места. Вот Говардхан испытывает настолько сильные чувства по отношению к Божественной Чте, что он застывает, и кажется, что он камень. Okay, so this way Giriraj Govardhan have so glories, even Uddhav, you know. Uddhav, when he came to Braj and went to glories of this Brajavasi gopis, he also take one form of grass of this Giriraj Govardhan. He also want food dust. He has become grass. And he now think, when I am my desire become successful, then mercy of Giriraj Govardhan, my desire never give successful. So he took the shelter of Giriraj. When Narada is listening Ashtakala Lila from Shankar, now he thinks, how can I attain only mercy of Giriraj Govardhan? So Sanatana Goswami every day is Parikrama. Our all Goswami, they take shelter of Giriraj Govardhan. So you are also taking shelter of Giriraj Govardhan. Our Gurudev Bhaktivedanta Narayana Goswami, he also took very great estate in Giriraj Govardhan. They are Giridhari Gaudiya, but he also took very great estate there. So without mercy of Giriraj Govardhan, our desire never fulfilled. Поэтому, если мы хотим, чтобы все наши желания исполнились, нам необходимо принять прибежище у стоп Гирираджа Говардхана, или говорят по-простому, у склонов Гирираджа Говардхана. Такие великие личности, как Удава, принял прибежище у склонов Говардхана. Он молился, живя у склонов Говардхана, о том, чтобы стать просто травой там, чтобы девушки в Раджи, которые идут на встречу с Кришной, чтобы пыль из-под их ног легла на эту траву. И так он был благословен их желанием служить Кришне. Также Нарада Муни, там есть Нарада Кунда, есть Удава Кунда, Нарада Кунда. Нарада Муни также достигает желания особого служения Кришне у склона Говардхана. Почему же не знает, что Говардхан исполняет все желания? Удава, Нарада и one more, Махарадж. Удава, Нарада. Санатана Госвами. Санатана Госвами.
Санта Госвами, старший брат Рупа Госвами, один из великих святых в нашей традиции, он каждый день обходил Гирадж Махарадж, чтобы обрести его милость. И также наш Шрила Бхактивинода Нараяна Госвами Махарадж совершал необычайный духовный подвиг у склона Говардхана. И в том месте, где он этот подвиг совершил, сейчас стоит красивый храм Шри Гиридари Гаудия Матх. Yeah, Balgiriraj Maharaj ki jai. Maybe she is telling, you know, maybe she told, if one, only one rice, if you offering this Giriraj Govardhan, one only rice, and then your life not, you can shortage cloth and any grains, your whole life. Giriraj настолько милостив, что если человек в поклонении ему предложит даже одну маленькую рисинку, он никогда в своей жизни не испытает голода и не будет испытывать проблем с тем, чтобы во что одеться. Okay, now you are try doing this parikrama of this Giriraj Govardhan, okay? And when somebody do parikrama Giriraj Govardhan, what you can want, you can fulfill your whole desire. А сейчас мы обойдем холм Говардхана, и все могут помолиться, то есть просить у него то, что вам очень-очень нужно. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Bol, brat, Hare Bol. Кто там не хватает? Тёмыч потерял. Тёмыч потерял. Потерял бедняга. Эй, схватил. Так, куда бы её отметить? Я не знаю, кто хочет попробовать,